что есть, знаете, чем богаты, тем рады. Лук, морковь, картошка, баклажаны, кабачки, фасоль, перец, болгарский острый перец, ну и специи. Насколько не жалко. Побольше. Очень-очень вкусно. Уже попробовали, согрелись на морозе. За ваше здоровье. Так, За дорогие. всех Геннадий. Так, вот. Ну, говорю, вот видите, стола одной не хватает. Можете внутрь зайти, посмотрите, где это все готовилось. Да, я с удовольствием. А вот здесь находится кухня. Ой, какая красивая печка здесь. Это вы главный повар? Ну, нет. Я скорее... Какая красота! Вот это да! Спасибо большое за такую интересную экскурсию. А вас как зовут? Геннадий? Очень приятно. Геннадий, с именинами вас можно поздравить. Да? Поздравляем Геннадия с именинами. Это вы приготовили такой плов? Или как это Я называется? участвовал. Соте. Я немножко Соте участвовал. по-новгородски. По- Приезжайте всех храм на Ходынки, ребята. Всего доброго, до свидания. Христос воскресе! Ой,